Всем привет! Мы в прямом эфире. Каждую неделю у нас в гостях самые яркие бывшие нынешние участники Дом-2. В прямом эфире инстаграм-журнала Дом-2. Сегодня у нас Оля Ветер в гостях. Привет! Молодая мама. Прекрасно выглядишь. Я думаю, пример для многих молодых мам. Спасибо. Поговорим сегодня о детях и о работе. Начнем с самого главного, с любви. Давай. Любви. Всем интересно, как складывается твоя личная жизнь после проекта. Мы об этом, в принципе, уже писали, о твоем новом молодом человеке. Евгений Гузенко, все его знают, все видели фото. Расскажи, как отношения с новым мужчиной? Все вообще отлично. Шикарно, я бы даже сказала. Не ругаемся. Так, не как с Глебом, не Нет. обижает тебя, руку не поднимает? Нет, это как бы у каждого человека есть, да, какие-то недостатки, но Глеб просто он импульсивный сам по себе, а Женя он очень спокойный. Он спокойный, он там лишнего слова не скажет. Ну, то есть абсолютная противоположность. Ну, может, если там выпросить. А так, как бы, вообще все хорошо, живем вместе. Живете вместе? Да. Снимаете вместе жилье? Ну, Или вот ты живешь у него? Нет, изначально вот куда я ушла, ну, как бы я когда ушла с дома, я же сняла квартиру сразу же. Ну, вот в этой и живем. Вместе с вами твой малыш, Миша? Да, двухкомнатная квартира, в одной комнате он, у него полностью, ну, она как бы как детская, а в другой мы. Как Женя ладит с Мишей? Нашли ли общий язык? Все ли в порядке? Да, сразу же, ну, как бы нашли общий язык, он абсолютно, ну, я бы даже сказала, он отлично к нему относится, и Миша к Жене, и Женя к Мише. Но что меня порадовало, что у Миши как бы четко есть разграничение, там, это дядя, а приходит Глеб, он это папа. Но нет такого, что там он как-то его не воспринимает или с какой-то агрессией. Нет, они там могут и поиграться, и побеситься. Он много раз мне помогал сидеть с ребенком, когда я там куда-то уезжала по делам. Если, например, у Глеба тоже не получалось. Вот, поэтому... Ну, то есть Миша называет Женю по имени, либо дядя, Да. папой не называет? Нет. Продолжим общение касаемо твоей личной жизни, но напомним всем нашим зрителям, читателям, что они могут прямо сейчас задавать тебе вопросы в прямом эфире, на самые интересные будем отвечать, и тот, кто задаст самый интересный вопрос, который ты выберешь сама, ты запоминай все вопросы, получит в подарок вот такую вот футболку от ТНТ Club с Колей и с Венцеславом. Можно мне? Тебе тоже выдадим отдельно, а если вы ее не выиграете, то сможете заказать в интернет-магазине ТНТ Клаба. Прямо сейчас пройти, посмотреть различные футболки, свитшоты, много всего интересного. Так что получайте свой приз. Давай почитаем, что тебе там пишут. Все пишут, какая ты красивая. Спрашивают квартиру. Дали? Когда ты въезжаешь в квартиру? Вот как раз мы с тобой обсуждали. Насущный такой вопрос, да, нет, еще не дали. Вообще обещают, что этот дом, в котором квартира, будут сдавать в декабре этого года, в конце. Но, как показала практика, первый дом они чуть-чуть позже сдали, и, скорее всего, и мой дом, вот, который, ну, не мой дом, а дом, в котором у меня квартира, скорее всего, тоже могут отсрочить несколько месяцев. Тут, я даже точно сказать не могу. Может быть, они его реально в срок сдадут, а может быть, и в следующем году уже только. Ну, самое главное, что документы у тебя на руках. Да, документы квартиру я ты все получишь. получила, да. Так что рано или поздно это обязательно случится. На новоселье пригласишь нас? Ну, Жена Дом 2. Конечно, мы будем естественно. первыми. Спрашивают, Оля, как с Глебом, в каких отношениях вы? Тоже такой достаточно интересующий всех вопрос. Да. На самом деле, что меня очень радует, мы разошлись очень хорошо. Ну, да, поначалу... Ну, не совсем хорошо. Нет, давай вот я говорю... события на проекте. Ну, нет, разошлись там уже потом нормально. Он, да, там поначалу там прости, извини, а потом, когда уже осознание пришло, он это принял для себя, он мне даже говорил, что там я очень рад за тебя, что там у тебя появился там Женя, да, там ты с ним счастлива. Вот, и то есть они познакомились друг с другом. Ну, я не скажу, что они прям общаются, ну, там при виде там, могут пару фраз перекинуться. То есть Глеб приходит домой, он может, ну, когда к сыну приходит, он говорит, там, вы можете уезжать, там, в кино хотите сесть, потому что, знаешь, что, грубо говоря, я постоянно дома сижу с ребенком, и уже не раз было, что он нас выручал, там, если мне куда-то надо, ну, естественно, мы с Женей вдвоем ездим, он мог до самой ночи сидеть, там, до 12, до часу, до 2, а мы потом приезжали, он уезжал домой, то есть,
Ну, в этом плане абсолютно Слушай, нормально. ну когда ведь ты выложила фото, когда вы ездили, по-моему, в Краснодар еще я весной, поняла. Глеб написал, кажется, не получится у нас нормально общаться, и все подумали, что он приревновал тебя к новому мужчине. Нет, тут дело вообще не в этом, у Глеба больная тема, это его ребенок. И то есть единственное, что он меня просил, как бы не забирайте у меня сына, не говори ему, что это новый папа, тут, что меня больше не существует. Вот, и когда я выставила эту фотографию, где, получается, Женя его на руках держит, он к этому ревностно отнесся, и у нас там очень такой... Ну, он же понимает, что вы живете вместе, был. что так или иначе он Да, он это все прекрасно понимает, но вот его эти эмоции, я ему уже 100 раз объясняла, что, ну, как бы это глупо. Но он не может, он очень сильно ревнует, и как бы говорит, можно, пожалуйста, хотя бы на публику, без этих фотографий, вы там живете, понятно, что какое-то общение у них есть, понятно, там, что они играют, там, он где-то его на ручки берет, еще что-то, но можно хотя бы на публику это не выставлять. Я говорю, ну хорошо. Ну и как бы вот так и порешали. А он часто приезжает к ребенку? Ну, вообще, вот сейчас в последнее время, да, часто. Ну, как бывает? Часто, раз в неделю, несколько раз. Бывает вообще там 3 дня подряд, например, а потом в следующий раз через неделю начинает приезжать. Ну, иногда бывает, что там работает, может неделю там, или даже 2. По-моему, самый максимум было 2 недели он не приезжал, и потом он чуть ли не каждый день приезжал. Неважно, там на 3 часа он приедет потом на работу, либо он с утра до вечера. Вот даже сегодня он приехал в 10 утра. То есть сейчас Миша с Сейчас, Глебом? да, он с Глебом. Кстати, здесь спрашивали, где Миша. Миша с Глебом, Глеб приехал, я ему сказала, куда я еду, как бы, что я приеду только вечером, потому что у меня там дальше, ну, свои дела. Он будет до вечера сидеть. Глеб спокойно. эфир смотрит наш? Не знаю. Если что, передай Глебу привет. Тоже ждем у нас в гостях, кстати, с его новостями. У него там то свадьба одна намечалась, то расстроилась. Как всегда, много интересного. Оля, не хочешь на проект с Евгением? Анжела 914 спрашивает. Нет. Вот четко вообще нет. Почему же? Ну, Хватило тебе опыта? Ну, во-первых, опыта хватило, во-вторых, если проект, то, мне кажется, туда только в качестве одиночки идти. Когда у тебя чтобы нет... искать новую любовь. Ну, чтобы хоть, чтобы там, что-то там. Ну, ты понимаешь, о чем я говорю. Ты уже любовь построила, и тебе... Да, как бы мне это, смысл, мне это не нужно. Николай и Анна спрашивают, готова ли ты к пополнению к семье, ко второму ребеночку? Нет. Как бы, понятное дело, что там в далеком будущем, может быть, у меня будет второе, третье, но сейчас, в ближайшие, 3-4 года точно я не планирую. И тут же вопрос от Катеринки Ков с новым избранником. Когда свадьба? Про свадьбу тоже еще речи нет. Предложение сделал? Нет. Нет еще? Нет. Живем, доживем, и я никуда не тороплюсь. У меня уже был один брак. Я уже там побывала. Много очень вопросов про вообще Женю. Расскажи про знакомство. Насколько я понимаю, он был твоим автоинструктором. Началось. Правильно? Да. То есть вы познакомились в автошколе? Да. А как, собственно, перешло это общение в романтическое? Мы познакомились, он у меня, преподавал, но он даже не знал, откуда я, потому что он Дом-2 не смотрит, ему только потом уже сказали друзья, которые меня видели в машине с ним. Он там загуглил, почитал, значит, все. И мы когда с ним разговаривали, он говорит, да, на внешность, смотрю, мужики же все, да, постоянно первое впечатление, вот на внешность. Он говорит, да, симпатичная там девочка, но у тебя муж. Даже не то, что ребенок мне сказал, у тебя был муж, то есть, ты была замужем, и для меня это 100% табу. И все, поэтому он просто, он мне преподавал, и, чисто вот, как я как с инструктором с ним общалась, и все. А уже только потом, когда я ушла с Дома-2, там, да, мы поддерживали общение, он мне там помогал, потому что я Москву вообще не знаю, потому что эти 1,5 года я никуда не выезжала-то толком, из пределов, да, из Дома-2. Вот, он мне помогал, там, куда-то... Ты ушла, напомни, после Нового года или до Нового года? Я ушла 26 октября. 26 октября. Я помню, что Новый год вы уже вместе с ним встречали. Да. На тот момент у вас уже были отношения. Мы общались. Расскажи, как он ухаживал, какие делал подарки. Интересно же всем, как вот все, собственно. Как ухаживают все обычные мужики. Тут даже Тебя чем он покорил? Дело даже не в подарках, я бы сказала, потому что я увидела, что он серьезный, да, хотя ему 27 лет. Он серьезный, ответственный, он работает, я видела, как он серьезно к этому подходит, семейный, он не раз говорил про семью, что... Потому что, мы когда еще просто общались, я у него спрашивала, у тебя девушка есть?
Он типа, нет, а что спрашиваешь? Я говорю, а я не представляю, если бы у меня был парень автоинструктор, который каждый день катает кучу разных девчонок, я бы, наверное, сама нашла от ревности. И вот тогда он мне четко объяснил, что мне это ничего не надо, как бы мне нужна уже одна, там, я хочу семью, уже ребенка, вот. Ну и как бы подтверждаю все эти слова. А что в нем есть такого, чего в Глебе нет? Блин, ну не знаю, как сказать. Ну я же говорю, Может быть, вот этой серьезности нет, которая... Ну, может быть, да. Глеб как бы, он такой импульсивный, вспыльчивый. Понятное дело, что он там, он сына там любит, он меня там в какой-то степени любил, да, но чуть-чуть вот, не хватило ему понять, там вовремя притормозить, остановиться, да, чтобы все было хорошо. А, Женя, он как бы, противоположность, я считаю, уже называла качество. А мне как бы оно так и надо. У меня ушла вот эта вот истерика в том плане, что я как бы каждый день на нервах была, рыдала, потому что я ревновала к женщинам, там, к перепискам, еще что-то. А здесь я даже его телефон не залажу, потому что я уверена на 1000000%, что там ничего нет. Меня не смущает, что он до сих пор катает огромное количество девушек, женщин. Он все еще работает инструктором? Да. Они могут быть красивые, там, сексуальные, еще какие-то, они сами к нему лезть. Он мне, как бы рассказывал очень много историй, когда к нему прям подкатывали. И меня абсолютно это не парит, я сижу дома и даже не переживаю. То есть у меня как бы в этом плане, такое спокойствие и гармония, что мне очень нравится. Папа тот, который воспитывает, а не тот, кто сделал. Глеб помогает, спрашивает Столбовская Екатерина. Да, Глеб очень сильно помогает. Финансово помогает? Финансово, да, тоже помогает. Алименты платит? Я не подавала на него на элементы, просто, мы порешали, что как бы какую-то определенную сумму он мне дает. Неважно, раз в месяц, 2 раза в месяц, 3 раза. В общем, ты не жалуешься в этом плане, у вас налажено отношения? Да, в этом плане, да, я говорю, все хорошо. Ольга Класс спрашивает, где работаешь? Нигде. Домохозяйка. Да, домохозяйка, дома с ребенком. Все. Вот сейчас его отдаю в садик, и если, дай бог, он не будет болеть, то уже надо будет думать о работе, потому что дома, на самом деле, сидеть уже вообще надоело. А Миша пойдет в садик, да, осенью? Да, вот в октябре я нашла сад ему, опять же. Мы уже один раз ходили, 3 месяца отходили, но он очень часто болел, и я завязала с этим делом. Потому что деньги впустую, сад частный, платный. И сейчас как бы еще раз хочу отдать, но уже в другой. А если будешь работу искать, то какая сфера тебе интересна? Ты говорила, что ты закончила пиар. Тебе это? Да, у меня реклама и пиар, диплом. Да вот я даже не знаю, если честно, вот куда можно залезть в Москве, еще и без опыта. Это какой вопрос серьезный, все через знакомых буду. Как-то. Ну, по специальности. Не обязательно. Не обязательно. В общем, если у вас есть предложения рабочие, Ольге Ветер приличные, пишите нам в директ, в Инстаграм, в комментарии, мы все Оле передадим. Может быть, потенциальный работодатель тебя ждет. Ксюша К. За рулем ездишь, спрашивает? Вот да, сегодня сюда приехала сама на своей машине. Что за машина? А можно говорить прям? Давай назовем, ничего страшного. Hyundai i30. Купила сама? Сама, копила. Ушла с дома 2. Так. Сразу же сделала себе конвертик бумажный, сама склеила, складывала. Все это сделала красивенько, написала, накопления какие-то. И все, и постоянно откладывала, получается, за 8 месяцев накопила достаточно такую неплохую сумму. Кристина, посмотри, что там с телефоном. Точно? У нас нет эфира. Нет, все нормально. Отлично. А почему ты так сильно фотошопом пользуешься? Спрашивает Оля 90. Это не фотошоп, у меня вообще нет такого, можно залезть в мой телефон, у меня нет программы фотошоп, у меня есть, которые эффекты накладывают. Ага. И смотря даже вот этот... А можно опять же название? Нет, это не стоит. В общем, Оля фотошопом не пользуется, я могу сказать, что в жизни такая же красавица, как и на фотографии. И не толстая. Не толстая, стройняшка. Вообще. Оля, как отнеслись родители Жени к тебе и сыну? Шаминаника спрашивает. Тоже очень хорошо. Мы ездили когда на море, но уже не мама. Вот. И она как бы очень хорошо приняла и меня, и ребенка. И сразу у нас как бы пошел контакт. И к Мише она буквально как к родному внуку. То есть она там тоже и помогала, и сидела, и гуляла. И... в общем, классно.
Недавно ты рассказывала нам, да, в нашем инстаграме, что ты познакомила своих родителей с родителями Миши, что вы пересеклись вместе с родителями Жени, прости. Пересеклись вместе на отдыхе, да? Все в порядке, они наладили общий язык? Ну да, но это, говорю, это было такое мимолетное. Получается, мы были дома у Жени, собирались в ночь уезжать в Москву, и у меня как раз мама в Анапе отдыхала, и Женя ее оттуда забирал. И, получается, ее забирал, естественно, через свою станицу, привез ее домой. И там вот они познакомились. Моя мама, мама Жени, моя сестра еще была, вот Миша, у нас там целая толпа. Ну и буквально там 2-3 часа мы посидели, и все, и поехали. В общем, все уже знакомы, осталось только свадьбу. Будем ждать, и обязательно первыми вам тоже расскажем, надеюсь. Расскажи веселую историю с Дерябиной. Еще общаетесь с ней? Спрашивает. Да, вот что-что, с Дерябиной общаемся по сей день. Ну, даже не важно, мы можем неделю не созваниваться, но от этого общения у нас там не прекращается, не пропадает, не становится хуже. Хотя мне все пишут, что это плохо, не общайся с Дерябиной, она такая плохая. Да нормальная девчонка, вы чего? А вот я тоже нормальная девчонка. Ну, мы живем, причем очень рядом, соседний город. Да, вы же все в Московском. Там же у вас вообще много очень бывших участников. Ну да, я уже коалицию поняла. Оля, хотела ли бы незабываемое свидание в открытом космосе, естественно, с Евгением? Ксюша Муха спрашивает. Нет, ну, в космосе бы точно не хотела. Я тут со временем поняла, что я вообще трусиха, и всего такого вот прям неземного я боюсь. Оксана Корешке спрашивает, Миша разговаривать начал? Да, Миша, ну не скажу, что начал прям предложениями разговаривать, но уже там по 2-3 слова может соединить и сказать. Есть слова, которые он говорит очень чисто, ну, есть так еще. Ну, 2,5 года еще только начинает. Ну да, но он уже за лето, он очень много, ну, в этом плане он прям подтянулся, уже очень много слов. Евгения спрашивает, почему его скрываешь от инста-семьи? Его это... Ну, видимо, Женю. Женю? Да просто не хочу. Ну, были фото, кстати. Не, ну, было пару фото, да, иногда все равно хочется там выставить. Ну, не хочу особо, потому что... на показ вот это вот там начнут. Он как бы, ну, комментарием, что он такой не привыкший же в любом случае, что его там привыкает. Обсуждают. Дальше будет только больше. Не, ну это понятно. Ну, как бы не хочу. Вот, все знают, да и ладно. Слушай, получается, ты говоришь, что ты не работаешь, соответственно, ну, главный добытчик в семье – это Женя все-таки. Ну, да. То есть он все-таки помогает материально и тебе, и Мише в том числе. Ну, да. Ну, как бы у меня у самой тоже есть деньги, у меня достаточно неплохой вот доход от моего телефона. Рекламный? Да, рекламный. Ну, у него, естественно, есть так, он работает. Давай еще про Глеба вспомним. Ты же понимаешь, в любом случае он так или иначе будет всегда рядом с тобой. Как вообще у него сейчас складывается личная жизнь, работа, ты не знаешь? Есть ли у него девушка? Вот недавно была история о том, что он должен был жениться. Ты, наверное, читала, даже комментировала нам, но так в итоге и не сложилось. Да, это, как поняла, какой-то приколник был и все. А так он не хочет. Ну, как бы говорил мне, что не хочу я никого искать, не хочу никаких серьезных отношений. Там для меня в любом случае это ты, сын, моя семья, вот до конца жизни. Даже если мы не вместе. Ну, кстати, Глеб же говорил, когда вы еще расстались, даже мне это в интервью говорил, что он вообще больше не будет ни с кем отношения строить, да. Но по факту строил и с Лизой Полагаловой, и там с Лилей какие-то ухаживания. Ну, это все, видишь, было в рамках проекта. Когда у него там какая-то агония просто была. Я ушла, что делать? Он там и то, и другое, и к пятое, и к десятое. Я еще так сидела, думаю, господи. Как ребенок относится, что вы с мужем разошлись? Влияет ли ваши отношения на ребенка, Юрушка, Юру? Но он понимает, кстати, что вы развелись, что вы не вместе. Я в этом плане не могу понять. Понимает он, не понимает, но ну, как бы вроде нормально. Он привык, что там есть я, и там, ну, живет как бы Женя. И Глеб там время от времени приходит. Но он очень радуется, там понятно, что он, может, скучает по нему. А так вроде нормально. Он, то есть, ну, как бы, не знаю, может быть, чуть-чуть, когда подрастет, уже начнутся какие-то вопросы. А так, пока все хорошо. Сколько тебе лет, спрашивают?
24. 24. Я напоминаю, что вы можете задавать свои вопросы, самые интересные мы прочитаем. Оля выберет в конце эфира самый интересный вопрос. Тот, кто его задаст, получит вот такую футболку с Венцеславом из Должанским. А также вы можете такие же футболки и много других интересных и свитшотов, и футболок найти в интернет-магазине в ТНТ Клабе. Прямо сейчас зайти и посмотреть. Так, очень спрашивают все про квартиру, про машину. Мы все это уже ответили. Сохраним обязательно эфир, все увидите. Вот ты в прошлом году стала победителем конкурса «Человек года», выиграла квартиру. В этом году проходит другой конкурс «Любовь года». Там участвуют пары. Ты вообще следишь, за кого ты болеешь, какая тебе пара нравится, кому желаешь победы? Ну, если честно, я не слежу, то есть я вот очень редко, если там наткнусь на эфир, так как бы примерно, ну, я все вот через телефон там группы подписаны, да, различные, и оттуда как бы новости последние вижу, а так... Ну, знаешь, кто в финале? Да, Никита с Дариной, Юлия Ефременкова с Сережей и Лера Фрост с Захаром. Ну, вот, я даже не знаю, кому бы я отдала, правда. Ну, может, Никите, да. Никите бы отдала. Почему? Веришь в их пару? Не скажу, что прям верю на 100%, но почему бы и нет. За выслугу лет, наверное. Ну, да, может быть, даже вот из-за этого. А вот пишут, что хочется видеть Олю с Филом. Думаю, будет идеальная пара. Фил — это участник сейчас на проекте, знаешь, что? На острове. Да, я видела. Тебе как? Мне кажется, не твой типаж. Никак, если честно. А кто из нынешних участников тебе нравится, кто не нравится? Ну, я говорю, правда, не могу сказать, не следишь? потому что, да, я очень редко и особо там не вникаю даже. Ты где живешь? В своей квартире? Нет, ты Нет, говоришь, я что снимаю, снимаешь да. квартиру. Почему стало редко выходить в эфиры? А потому что... А вот почему? Потому что Оля у нас в эфире. Не, потому что, когда я выхожу в эфир, не раз наблюдала такую ситуацию, вот, например, Миша у меня сидит чем-то занят, я выхожу в эфир. И начинаются вопросы, где ребенок, тра-та-та, ты же мать, иди следи, что-то вышло в прямой эфир, у тебя вон ребенок там что-то вякает, он там мама. А я как бы вижу, что он просто, сидит мама, потому что он кроме этих слов еще особо ничего не знал на тот момент. И они начинают мозги промывать, и я что-то завязала с этим прямым эфиром. Будьте добрее, ребят. Вот я тебе не буду негативные комментарии читать, буду читать только интересные. А негативные тоже есть? Слушай, есть, но что на них обращать внимание? Не хочешь стать певицей? Сейчас это модно, спрашивает Анжела 914. Нет, я просто помню в том году, когда конкурс шел «Человек года», и он был полностью Да. песенный, я вообще, это для меня было убийство, потому что я ненавижу петь. Но при этом ты выиграла в конкурсе? Пришлось петь, там, переступать. Кстати, ты, по-моему, не так уж, ты хорошо пела. Не сказала. Понятно, что ты там не оканчивала Гнесинку, но при этом все было достойно. Не зря тебя зрители поддержали. Мама Глеба общается с тобой, спрашивает Кристинчик? Нет, мы с мамой Глеба не общаемся, наверное, с апреля. Когда я еще была на Доме 2, да, с апреля месяца мы не общались. Когда вот эти темы у нас пошли, что ссоры между семьями, мы перестали общаться и до сих пор. А что случилось? Была какая-то ссора? Не знаю, помнишь ты, не помнишь, обсуждали, что моя еще семья... на проекте ты имеешь? Да, еще на проекте, говорю, в апреле. В этом апреле. Нет, что моя семья с Глеба семьей там не контактирует. Как-то, да, писали какие-то не очень приятные комментарии его родителей. Да, там какие-то сообщения, еще что-то. Вот мы с тех пор не общаемся. Но они не хотят с внуком увидеть все-таки, это же тоже их родной человек. Мама Глеба приезжает в Питер в командировку, вот он мне недавно сказал, в конце сентября, и попросил сына свозить, чтобы он увиделся с бабушкой как бы, там на неделю. Я не против этого. То есть вот в конце сентября они поедут. Вот как раз был вопрос, как родители Глеба видятся с Мишей, ты ответила. Делала пластику лица, спрашивают. Нет, я что делала, это только губы и то по контуру. А грудь? Нет, лица. Лица, да. Нет, грудь это понятно, а пластику вообще только грудь. И то такая грудь, то все пишут, где грудь? Ты же вроде делал, а где грудь-то? Все аккуратно, естественно. Да, я так хотела. А еще какие-то пластические операции хочешь сделать? Есть у тебя в планах?
Нет, вообще нет, пока нет. Не, ну как насмотришься всего, конечно, и захочется. И попу как орех, и пресс вот эти вот, они там как-то их делают, кубики. Но пока нет. Мгм. Сколько ты весишь и какой рост, спрашивает у тебя? Рост у меня 173, простите, а вешу я 53 килограмма. Смирнова 972 спрашивает, как бросить курить? Я не знаю, ты с этим сталкивалась? Можно опустить этот вопрос? Давай опустим. Кем ты видишь себя через 10 лет? Вот такие вопросы на будущее я тоже, если честно, не очень люблю. Вот потому что даже и не знаю, кем я себя вижу. Мамой, самое главное, счастливой Ну, это женой. понятно, да, Так там, что... женой, счастливой жизнью. Все спрашивают про квартиру, очень много вопросов. Ребята, Оля уже отвечала, самое первое это обсудили. Квартира скоро будет сдана, документы на руках. Так что, когда будет новоселье, обязательно все узнают. обязательно приедем. Как найти в Инстаграме, мы отметим обязательно. Олю, собственно, и отмечали. Расскажи про свои татуировки. У тебя их очень много, я знаю. Да, это Да? тоже еще одна больная тема для моих подписчиков. Сколько у тебя их всего? Так, сейчас соображу. 11 или 12 вот уже. 12? Запамятовала, да. Какая любимая твоя? Ну, любимая, это, наверное, которая вот на ляжке слева. Большая такая. Да, татуировка. которая вторую делала на доме 2. Первую я делала вообще, ну, это ошибка молодости, там, в 16 или в 17. А на доме 2, вот, которую большую сделала. Она что-то обозначает или это просто Нет, там красивый была рисунок? просто красивая, не помню, как называется, это просто красивый рисунок. А все остальные, ну на ногах тоже у меня красивые завитушки. Здесь у меня что-то обозначает, здесь тоже что-то обозначает. Вот здесь, последнее это я вот здесь сделала себе вот так всю, половину плеча. Там какие-то цветы. А есть что-то посвященное мужчине или сыну? Нет, вот насчет этого нет. У меня на руках вот здесь и вот здесь одна, там вот они, не видно. Да. Одна в честь сестры, одна в честь отца. Насчет сына еще не планировала. Это твои ушедшие родственники, Да. по которым ты скучаешь, и это в их памяти. Да. Скажи, а правда, что ты назвала Мишу в честь отца? Да, правда, у меня отец Михаил. Угу. А давно папы нет уже? Давно уже, 5 лет. 5 лет, да. Ты вместе с ним росла? Ты вообще, понятно, что скучаешь, можешь как-то вспомнить о папе? Нет, я Какое росла с ним, но потом там обстоятельства сложились, что он долгое время не был со мной, когда он погиб, и меня тоже не было рядом, его не было рядом, вообще был на Украине. Угу. Ну вы общались, то есть он все-таки был? Да, только телефон и все. Угу. С кем из участников нынешних ты общаешься сейчас? С Дерябиной ты уже сказала? С нынешних? Из бывших. С Дерябиной. Все? Целое время от времени, Барзиков время от времени мне пишет, звонит. Вот, а поначалу с Черкасом общалась. Он там тоже помощь предлагал. Да, какой интересный. Это Черкасов у нас такой помощник. Нет, когда я только ушла, это в октябре, мы переписывались там насчет Глеба, он тоже какие-то советы давал, как правильно себя вести, и говорит, если что там, потому что он знал, что я в Москве вообще, тем более еще одна с ребенком, он говорит, если что, обращайся, там помогу, подскажу, и как-то все. Леська Скобей спрашивает, не жалеешь, что была на доме 2? Нет, не жалею. Почему нет? Нет, нормально все. Евгения 60 спрашивает, какая самая заветная мечта? Самая заветная не скажу. Вот первая у меня мечта была... ближайшая, да, какая первая мечта была, это я хотела накопить на машину. Я накопила, купила. Сейчас вторая мечта накопить на еще круче машину. Я думаю, что Евгений тебе тоже, может быть, поможет. Там понятное дело. Хочется все равно сама. Кристина 1001 спрашивает, Олечка, на отдых собираетесь? Зимой я хочу, точнее, планирую куда-нибудь за границу, не знаю еще куда. Правда, у Мишки еще загранника нет, этим надо вопросом заняться. А так я хочу, съездить. А Глеб не против, кстати, что нет. Если он готов дать разрешение? Да, мы уже разговаривали с ним, он сказал, что не вопрос, да. 87 Наташа спрашивает, скучаешь по танцам? Что там по Наташе? По танцам, да. 87 Наташа 89, может быть, твоя знакомая? Я-то посмотрела. Из танцев? Бывает, конечно, там ностальгия какая-то берет. Вот недавно девочка приезжала, с которой мы вместе работали.
Вот. Ну, больше я, естественно, не пойду, у меня уже и форма не та, и уже времени такого нет, постоянно на репетициях пропадать, ну, потом на сцене. А так, как бы, ну, неплохо было. А ты общаешься с бывшими вот коллегами, девочками, с которыми Да. танцевала? Ты как-то рассказывала, что Глеб тоже с ними близко общался, Да, какие-то да. переписки интимные вел. Ну, там то, что интимно, там комплиментики, как всегда. Может быть, они тебе рассказывают, что до сих пор Глеб им пишет? Нет, они там так же, вот, привет, пока, как дела, они до сих пор, ну, как бы в Китае, на Хайнане работают, живут, там, все классно у них. А Нина 4808, как смогла выжить после развода? Ты была одна. Вот мне в директ очень много пишет вот таких вопросов, и мало того, не вопросов, еще и историй душещипательных, что вот как у них, и ты вот все спрашивают, да, как ты смогла. И тут, по-моему, ответ один, когда вот уже, мне кажется, пик, этот предел, когда ты уже больше не можешь терпеть, там, прощать, страдать, плакать, мучиться, ну, как-то вот оно отлегло у меня просто, ну, как бы за раз, и все. И я поняла, что, ну, уже просто нет сил, надо идти дальше. И все. А если кто-то после развода страдает, мучается, ну так это значит, что, скорее всего, не все потеряно. Как можно было от такого рожать, как Глеб, говорит Кочергина, бровь себе сбрил? Ты не жалеешь вообще, что Нет. Глеб является отцом твоего ребенка? Нет, почему? Он как отец просто великолепный. Как бы я в этом плане не жалею. Но ведь у вас был незапланированный ребенок. Для Ну, тебя это была неожиданность? Нет, это для меня не было неожиданностью, потому что мы не предохранялись. И как бы, ну, ты я понимала, знала, что это да, может случиться? Да. А вы осознанно это шли, понимали? Вы же еще не были в браке, ты выходила Нет, замуж мы не были беременной. в браке, но это все уже было после того, как мы приехали ко мне в Братск, и я познакомила, точно это была Глеба инициатива, познакомиться с моей мамой. Вот. И когда они познакомились, вот с того периода, так вот и было. Леденец пишет, что у мужчины для тебя важнее, характер или внешний вид? Ну, я думаю, характер. Не, ну внешность тоже должна быть более-менее, но характер поважнее. Вот очень многие, видимо, одинокие девушки. Хотя ты уже не одинокая, тоже спрашивают. Олечка, наверное, самый актуальный вопрос для всех девушек, которые остались одни с ребенком. Как оставаться такой же доброй и позитивной? Ну, это я, может быть, сейчас сижу, улыбаюсь, веселюсь, а на самом деле у меня тоже и срывы бывают, и стрессы бывают, и я устала, и мне все надоело, и я хочу спать, и я не высыпаюсь, и еще что-то. Ну, не знаю тоже, как оставаться. Выдыхать просто почаще. Смотреть на ребенка своего и радоваться жизни. Радоваться, да, ну, расслабляться как-то, стараться. С Глебом вы в хороших отношениях уже рассказывала. Да. Как ласково называешь Мишеньку? Вавилонская спрашивает. Мишенька. Мишенькой называю. Ты слушаешь песню Оли Бузовой и Фруки Стори пишет? Нет. Не слушаешь? М-м. Почему же это? Первую вот это вот просыпаться одна, вот эту я слушаю. Потому что близко тебе. Да, еще Кстати, завтра у Оли выходит новая песня, хит-парад. Можете в iTunes все скачивать. Мы Олю тоже поддержим, все скачаем, послушаем. Мы вот в редакции слушаем Олины песни. Есть ли в мыслях сделать еще одну тату? Эльза спрашивает. Ну да, есть такая мысль, потому что... Ну, 13-ю. я люблю, ну как бы я люблю... Почему у меня татуировки только вот на лицевой, грубо говоря, части, у меня сзади ни одной нет, потому что я люблю на них смотреть. Ты будешь забивать спину еще? Ну, я бы хотела сделать на шее. Вот здесь вот. Ну, вообще я бы хотела и на спине, но нет. Ты прям любишь татуировки, да? Да, я смотрю на свои татуировки и тащусь прям. А рукав не хочешь? Нет. Будешь как в Мексике Так... скоро. Нет, такое нет. Ты, кстати, когда уходила с проекта, говорила, что хочешь же вернуться в Братск, переехать обратно, но в итоге осталась в Москве. Да, я Почему изначально... в итоге поменяла свое мнение? Ну, я, да, изначально планировала в Братск, как бы, после того, как решится вопрос с квартирой. То есть я думала, я ушла в октябре, я думаю, в декабре мне отдают квартиру. Я быстренько ее там делаю все, что надо, документы и уезжаю. Потому что жить я одна здесь не представляла, как, я не знаю, Москву, я одна с ребенком, у него нет садика, что мне делать? Дома сидеть и, ну, как бы... Понятное дело, что я хотела уехать, но как бы все вот так вот закрутилось, как закрутилось. С квартиры это все очень долго было. Новую любовь встретила? Ну да, Женя помогала, там Кристина Дерябина тоже помогала, и все как бы вполне нормально живу. Но в любом случае все равно мне не по себе, мне здесь вообще абсолютно никого, кроме... До сих пор некомфортно тебе в Москве?
Нет, потому что у меня нет здесь моих близких, родственников, подружек. У меня есть одна там Дерябина, да, еще пару человек, но этого мало. Ты хотела бы вернуться обратно, есть мысли в Братск? Ну, я думала над этим. Или вообще переехать в другой город, Петербург, еще куда-то? Нет, переезжать я точно никуда не хочу. Ну, пока ты в Москве. Да, пока да. Все спрашивают про квартиру, опять же, отвечали в начале эфира, с квартирой все в порядке, она еще не сдана, но в декабре Ольга надеется туда переехать, все документы у нее на руках. Как после родов пришла в форму? Светлячок спрашивает. Ну, я долго не приходила в форму, где-то 10 месяцев, я помню, да. Что, мы уже были на доме 2, я же пришла. Ты на проекте уже начала худеть, да, очень сильно. Я думаю, да, стрессы, да, помогли тебе? Это, во-первых, стрессы, да, были. И, во-вторых, меня просто в один момент... Ну, ходят же девчонки красивые. Я не помню, кто тогда на проекте был, но какие-то худые прям. И я смотрю на себя жируху, и мне так стрёмно вообще. Смотивировала. Да, и я просто перестала есть прям вот конкретно. Просто ничего не ела. Пила бульон, варила курицу, вот так в стакан наливала, целый день ходила, пила, и все. Ну, ты очень преобразилась, на самом деле, большая молодец. Арт Мари спрашивает, Ветер — это настоящая фамилия? Да, это по отцу. Хотела бы когда-нибудь стать знаменитой, чтобы тебя знали все? Диамид Галина спрашивает. Такой мысли не было. Никогда к этому не стремилась, еще даже когда на Доме 2 была, говорила, что никогда не стремилась там к популярности, какой-то славе. По мне так лучше вот тихо, спокойненько. Никто здесь не верит. Но при этом оказалась как получилось, одной из самых популярных участниц. Тату не мешает в жизни и твоему мужчине? Нет, вообще никак не мешает. Не, ну, конечно, там ловлю взгляды прохожих, которые, особенно когда иду с ребенком, там в шортах, в майке, и везде татуировки, они так на меня смотрят, как будто я не знаю. А Жене нравятся твои татуировки или ругают тебя? Нет, не ругают, нравится, абсолютно не против. Ну, у него нет такого, я просто объясняю, говорю, ну посмотри, ну какие они классные. Он говорит, ну я такого не чувствую. У него есть нет татуировки? Ни одной? Ни одной. У тебя за двоих. Я напоминаю, что кто-то за самый интересный вопрос получит в подарок такую футболку, которую можно также купить в интернет-магазине в ТНТ Клабе. Оля выберет самый интересный, ты запоминай все, что тебе пишут. Мы буквально еще минут 15 будем в эфире, поэтому время есть. Так, что был интересный вопрос. Хочешь ли ты стать блондинкой, была ли ты светлой? Ну, я сейчас потихоньку начинаю. Светлеешь да, уже. я крашусь. Вот в сентябре еще раз планирую стать. Хочу стать светлее. Потому что у тебя свой цвет какой? Вот, корни это мои. Ну, такой темно-русый. Ну, такой, да. Я уже какая только не была, хочу теперь быть светлой. Ну, не совсем блондинкой, но как бы такой. Любишь, когда дарят цветы? Какие цветы любишь? Анжела люблю, спрашивает. Да, люблю, когда дарят много цветов. Всем на заметку, если что. Какие любимые? Это намек Евгению, который смотрит наш эфир. Лилии люблю. Еще какие-то люблю. Не, ну лилии люблю, да. Они пахнут так. Ну, кого-то раздражает этот аромат, а мне прям нравится, что по всему дому вот эти вот лилии. Ну, понятно, там розочки какие-то. Вообще вот эти букетики, которые сейчас собирают там в шляпах, в корзинках, вот такие мне нравятся. Как удалось не зазвездиться? Бывшие участники себя звездами мнят, а ты нормальная. Ну, это вот опять же к тому вопросу, потому что я к этому никогда не стремилась. И, ну, у меня не было такой цели, что я приду и стану популярной, и вот я такая вот вся крутая, классная. Я как бы какая есть, такая и есть. И считаю, что это правильно. Что ты делаешь с вами в Краснодарском крае, спрашивает Оксика. Ты ездишь туда к родственникам молодого человека. Да. Ну, вообще мы ездили на море, ездили и проездом были у его мамы. Есть ли родимое пятно у тебя на теле? Нет. Странный вопрос. Родственники только. Очень много. На каждом месте. Как у всех, в принципе. Очень много одних и тех же вопросов мы будем пропускать, потому что отвечали уже на них. Когда узнала, что беременна, какие испытала эмоции? Ну, я как бы была так удивлена, но у меня не было никакой мысли там прерывать беременность, или я там расстроилась. Наоборот, как бы классно. Глебу пошла, рассказала, тоже прям на работе. Он обрадовался тоже? Да, он обрадовался, побежал, тоже куда-то свалил в магазин, цветы, там, шампанское, фрукты, вот такую поляну. Шампанское для беременности? Это не мне, это нас же там много было. Накрыл всем поляну.
А мне фрукты. Придерживаешься еще правильного питания, спрашиваю. Вообще, как питаешься? Придерживалась до мая, до июня. Сейчас не могу себя взять в руки после лета. Как бы я набрала уже пару кг, ну, они как-то у меня непонятно, то они есть, то на утро встаешь, их нет. Ну, пока нет. Я люблю, правда, вкусно есть, и для меня сидеть на диете это пипец как сложно, но когда вот чокнусь, то надо похудеть, потому что где-то меня бачок этот вываливающийся бесит из штанов, где-то живот, где-то еще что-то. Ну, думаю, пока я еще на расслабоне посижу, потому что зима, там эти куртки, пуховики, джинсы, кофты, никто ничего не видит. А вот уже к весне начну. Что бы ты исправила в своем прошлом, спрашивает Леська. Да ничего бы не исправляла. Мне так все устраивать было и было, я считаю. Как ты думаешь, твоя пара вот с Женей была бы интересной парой на Доме 2? Ну, я не думаю. Почему? Ну, ты же говоришь, у вас бывают такие там иногда и ссоры. Ну, бывают ссоры, но мне кажется, это не формат вообще домовский. Такие ссоры были бы неинтересны, потому что это ссора буквально на минуту, там, на 2, и все, мы уже помирились. А Женя, он как вот относится к тому, что ты все-таки у тебя есть известность, может быть, кто-то подходит на улице к тебе, как он реагирует, когда вы вместе? Ну, поначалу как бы так, он чуть в шоке был, ну, потом начал привыкать, бывает даже ревнует, когда там мужики какие-то подходят, еще что-то. Ну, а так, я думаю, он уже привык к этому. Как приучила Мишу засыпать в кроватке, а не на руках? Я Мишу в кроватке приучила засыпать с самого рождения. То есть, как бы он никогда с нами не спал, он всегда был в кроватке. А на руках я его качала где-то до полугода, а потом уже в коляске укачивала. После коляски просто ложила в кроватку, включала ночник, там звездочки, музыку и сидела рядом. И все. Вот так он до сих пор спит один, вообще без проблем. И теперь даже спать ложится сам. Как твоя мама отнеслась к твоему разводу? Нормально. Ну, как бы она же она была скорее за или отговаривала тебя? Нет, она меня не отговаривала. Ну, она меня поняла полностью в моей позиции. Твоя жизнь, как бы, все правильно делаешь. Как к Венцу относишься? Дружила? Ну да, как можно к Венцу относиться? Только с улыбкой. Ты, кстати, ничего не знаешь про него? Мы озадачились недавно. Нет. Вообще давно ничего не знаю. Тихая или шумная свадьба? Спрашивает Малина. Насчет второй свадьбы, там как-то заводили мы речь, значит. Все-таки заводили? Не, ну да, разговоры-то, понятно, были. И я вот, например, не хочу больше свадьбу, прям такую большую-большую пышную, там очень много гостей, тамада, там конкурс. По мне, так я бы лучше больше денег потратила на свадебное путешествие куда-то. А так сходить, расписаться в ресторанчике, где-то посидеть, там друзья, близкие, родственники, и все, и уехать. Был интересный вопрос вот, от Смирновой. Ты помнишь свою первую любовь? Та-та-та, да. Ну, расскажи немножко. Ну, это еще все в детстве было, прям я вообще маленькая была. Ну, мальчик во дворе там у меня был. Так. Ну, был мальчик, мы общались. Сейчас не общаетесь? Не, давно. Ну, как бы пересекаемся там время, когда в городе была, виделись пару раз. Чисто вот так, мимо я проходила, он мимо проходил, и все. Кем бы ты хотела, чтобы стал твой ребенок? Я бы хотела, чтобы в спорт куда-то, естественно, пошел. Спортсмен какой-то. Как ты относишься, когда тебя видят на улице и узнают? Привыкла уже или стесняешься? Не стесняюсь, привыкла, с улыбкой, как бы у меня нет такого, что просто я неоднократно видела, как некоторые нервничают. Да идите, мы не будем фототься, ну такие вот. Это кто прям... такие, например, расскажи? Не помню, не буду рассказывать. Ты не такая, ты фотографируешься, нет, то есть, ну, даже если там 50 человек встанет, я вытерплю, но это сделаю и спокойно пойду дальше. Ну, не могу как-то я вот психануть на людей. Какой безбашенный поступок ты бы хотела сделать? Ну, ты сказала уже, что ты такая трусиха, да? Ну да, я вообще очень какая-то трусливая стала, не знаю почему, всего боюсь. Почему именно Глеб стал встречаться на Доме 2? Других парней много, но вы уже пришли вместе, муж и жена. Да, мы уже пришли муж и жена, еще и с ребенком. Как попасть на Дом 2? Миллион анкет оставила. В нашей официальной группе ВКонтакте вы можете заполнить анкету, пройти онлайн-кастинг, и ее обязательно посмотрят кастинг-менеджеры и с вами свяжутся. Пишите много комплиментов
кто-то пишет, что ты похожа на одноклассницу. На какие секции отдашь Мишку? Ну, мы еще с Глебом рассуждаем, куда отдать его. Он хочет обязательно, чтобы какие-то бои были. Ну, не бокс, а вот какие-то там, не знаю, это, в общем, по его части. На хоккей бы он хотел отдать его тоже, но я, в принципе, не против. Занимаешься ты сама спортом, спрашивают у тебя? Нет. Любишь ювелирные подарки? Да, конечно. Ну, кто их не Кто любит? же их не любит, да? Если у тебя второй ребенок будет девочка, как назовешь? Ну, не думала, но мне нравится имя Кира. Кира. Почему? Не знаю. Каких-то... Нет, ни ассоциаций нет, ну, почему-то с детства она мне нравится. Кира Ветер. По-моему, вообще прекрасно звучит. Кира Гузенко тоже Нет, очень ну хорошо. хватит. Не хочешь отдать сынульку в шахматы? Нет, ну, хотя не знаю, вот, смотря куда, я не буду его насильно заставлять куда-то ходить, вот, куда увижу, куда его потянет, туда я дам, чтобы развивал свои способности. Вот интересный вопрос. Если бы твой новый избранник тебя предал, а Глеб, наоборот, попытался бы тебя вернуть, поменялся бы ради тебя, ты бы вернулся к нему? Нет. Это уже закрыто? Конечно, нет. А ты уже вот все-таки пережила, да, измену в том браке. Могла бы простить измену еще раз, Женя? Нет. А как бы смысл? Ну, там я пережила, да, там ребенок, как бы вроде семья, надо как-то попытаться, ну, а тут, тем более, если мы как бы, ну, если уж так вот говорить, да, думать об этом, что Женя может так сделать, хотя я не думаю, что он так сделает. У нас ничего, в принципе, у нас же нет детей совместных, у нас нет брака, я бы не простила. Как думаешь, какой будешь свекровью? Такой молодежный. Не строгой, да? Нет, ну есть такие. Очень же мамы, очень многие ревнуют там своих сыновей. Нет, мне кажется, я не буду ревновать, я наоборот хочу такой на одной волне с ними быть. Глеб хотел мальчика или девочку? Как он отреагировал, когда узнал, что будет мальчик? На самом деле не было такого, там девочка-мальчик. Ну, девочка, он тоже хотел девочку, но он говорит, я бы, наверное, вообще, если он за Мишу там трясется, не знаю как, а за девочку так вообще подавно. Он говорит, я бы, наверное, с ума сошел с дочкой. Буквально еще 5 минут поотвечаем на ваши вопросы, потом будешь выбирать самый интересный, который тебе больше всего понравился. Как вы познакомились с Глебом? Оксана Шайкина спрашивает. Мы в Китае познакомились, я туда приехала работать, а он уже был на руководящей должности в клубе, он был арт-директором и подбирал, получается, персонал, ну, следовательно, и меня, ну, грубо говоря. И вот я туда приехала, и там мы увиделись, и как-то вот, ну, он как бы сразу стал ко мне подкатывать, а я так что думала, о, господи. А ты узнала, что он участник? Я смотрела там 2 тогда. Тебе он нравился как участник? Вообще не нравился? Нет, когда он встречался с Ермаковой, я думаю, бедная девочка, да чтоб я, да чтоб с таким, да вообще не дай бог. Но вот всегда говорю, не зарекайся никогда. Сколько раз зарекался, все равно наоборот. Ольга, самый крутой романтик от Глеба. Вообще делал он тебе романтики? Ну, как бы обычные, все как у всех, мне кажется. Такого прям что-то вау-вау не было. Какая была самая смешная и какая самая нелепая ситуация в твоей жизни? Что-то приходит в голову? Куда хочешь полететь в свадебное путешествие? Я куда хочу? Ну, куда-то прям в очень крутое место. Может быть, даже не на Мальдивы точно, не остров, как же, Бора-Бора, по-моему, да? Да, есть такой. Вот, там... Ну, в теплые края куда-то. Ну, понятно, да. Отдала бы Мишеньку в танцы? Ну, тоже думала над этим вопросом. Глеб категорически против. Он не будет танцевать. Я говорю, а что такого? Тут двигаться будет уметь. Пластичный. Так, ты не против? Я не против. Если захочет, пойдет и в танцы. У меня, ну, я когда занималась, у меня в группе были мальчики, которые отлично танцевали, они были нормальные мальчики, им это абсолютно не мешало. Как твои груди? Спрашивают. В порядке. После операции. Да уже сколько прошло? Уже год, наверное, прошло. Ты довольна самым главным результатом? Да. Сколько бы ты родила еще детей? Такой вопросик. Вообще, если честно, не планирую я детей. Но, может быть, второго, насчет третьего. Второго-то понятно, что как бы надо.
А там дальше, ну, мне кажется, это очень тяжело, это такая ответственность, что вот так вот одного за одним рожать, ну, это просто жесть. Загайнова Алена спрашивает, за рулем боишься ездить? Да, первый раз сидела, ну, как бы, когда с инструктором ездила, когда он еще был инструктором, ну, я нормально, причем это было на механике, там, в этих, ну, как бы, все же тяжелее, чем на автомате. Я вроде как нормально ездила. Потом был очень большой перерыв, когда вот я копила на машину, на механике у него отказывалась ездить, потому что она мне достала за время обучения. И где-то вот, ну, с ноября, наверное, я не была за рулем, а сейчас уже у нас что, сентябрь, почти год. И когда я ездила с ними, видела, как тут подрезают, какие бешеные вообще люди невменяемые есть на дорогах, вот у меня прям страх развился. И вот недавно, когда я купила машину, села первый раз, поехала, да, было страшненько, ну, как бы нормально. Сегодня вот ездила вообще хорошо. Спрашивают, почему дружишь Дерябиной, какие точки соприкосновения у вас? Да не знаю, мы как-то просто на одной волне, что ли, вот как-то сошлись с ней, ржем постоянно, прикалываемся, нас дурочками называют. Ну, как бы, не знаю, просто легко с ней. Ты бы переехала жить в Китай с Мишей? Нет. Ты поддержишь Мишу, если он захочет стать артистом, певцом, звездой? Ну да, почему нет? Поддержу. Давайте еще последний вопрос и будем заканчивать. Сейчас выберем самый интересный. Наверное, самый интересный уже прочитали. Значит, Глеб правда на проекте говорил, что ты с инструктором встречалась? Я не встречалась. Вот это все так думают, ну как бы началось, что якобы я от Глеба ушла к инструктору, хотя это не так. Я у него, ну, как бы ездила, занималась, и мы общались, ну, не на такой, не на флиртовой даже волне, потому что мне вот вообще не для этого было. Вот, а уже только потом, да, ну, то я уже была не с Глебом, и как бы, что хочу, то и делаю. Давай выбирать самый интересный вопрос, автор которого получит вот эту вот футболку. Отсюда, да, выбирать? Да. Нет, ну выбирай, который вот я тебе задавал. Вспомни который просто. ты мне задавал. Да, который я читал. Что тебе больше всего понравилось? Сейчас скажу. Ну давай вот про машину последнюю. Не боишься ли ты за рулем ездить? Не боишься? Страшно ли тебе Не было? страшно ли тебе ездить за рулем? Да. Давай, кстати, сразу мы и найдем этого человека. В общем, мы его в любом случае найдем. Напишите нам в директ. Девочка, да, по-моему, спрашивала? Да. А тут все девочки. Не только. В общем, в любом случае... Ты пролистал стопудово. Я потому что... Прикинь, себе тебе самый первый вопрос задала. Так мы, собственно, мы в любом случае, вы напишите нам в директ, кто писал этот вопрос, и мы потом посмотрим еще в самой трансляции. И обязательно отправим вам эту футболку. Если вы живете в Москве, сами приедете, заберете. Другие футболки, свитшоты можете в ТНТ Клабе купить, приобрести. Спасибо тебе, Оль, за эфир, что ответила на вопрос. Спасибо всем, кто писал интересные вопросы, а не гадости. Мы были очень рады на все ответить. Еще за кадром задаем Оле вопросы и увидите блиц в наших соцсетях, в наших других группах. Видюшки.